камин серии электрических дровяных комплектов Revolution от Dimplex. Пора перестать использовать ваш камин в качестве декоративной подставки, а начать пользоваться им по назначению, наполнив его сияющим пламенем с помощью электрического очага Revolution. Просто подключите очаг Revolution к сети электропитания и создайте атмосферу тепла и уюта для ваших близких одним нажатием кнопки. Инновационная технология TrueView увеличивает визуальную глубину камина благодаря видимости задней стенки сквозь языки пламени. Технология RealLux Plus повышает аутентичность камина благодаря имитации раскаленных дров в натуральную величину. Задавайте настроение помещению, изменяя уровень его освещенности и регулировкой яркости и мерцания пламени. Усильте пламя, выбрав нужный оттенок, или приглушите включением ночного режима. Камин используется и для обогрева небольших помещений, а если вам нужно насладиться видом горящих дров без обогрева, просто выключите нагреватель. Подберите Revolution, который подойдет именно вам. Потрясающий реалистичный вид настоящего камина сохраняется и днем, и ночью, независимо от того, включен он или нет.